Чимало учасників подумки переможно розвертали усі чотири тренерські крісла. А от Славко про це навіть мріяти не наважується. Когда дивишся на таких великих людей звіст, розумієш, що ти нічого що не достиг. Я просто любив очень дуже... спочатку слухати музику, то есть самої а потім как бы почали Я предложил моему другу, гитаристу, чтобы он меня обучал на гитаре играть. Он говорит: "Слушай, давай, ты будешь сейчас вокалом серьезно заниматься, ты будешь вокалист, я буду гитарист, найдем еще музыкантов". И как бы так и понеслось. Его. С группой очень сложно в нашей стране заработать на этом, то есть стараюсь продвигаться. Я очень рад, что вообще попал как бы сюда. Голос это именно настоящий вокальный проект. Есть таланты, дары, которые нам дал Бог, и это показать людям, ну, это очень круто. Never, maybe. And I'm a kind of you betray me. So, who the hell are you to say we never will meet me babe? If you need a love, let ask for love. Got to give a love. Now, I'm a taking love. There is not my fault. Cause the bird deserve what's coming now. the new when they <laughs> Ну, мне, мне кажется, э, э, в момент, когда я нажимал кнопку, я вырыгнулся матом, э, но потому что... А что ты сказал? Я сказал пип, да. Но на самом деле мне понравилось соответствие голоса, э, песни и потом э, внешности. У меня все совпало, и поэтому я обрадовался в тройне. Maroon 5, отличная песня. Первый куплет немножко шейк-шейк, а во втором куплете уже расслабился, по поймал кач. Хотя хотелось бы чуть-чуть динамичнее, так распевать. Э, я быстро говорю, да? Потому что, потому что Волочный. есть у меня нерв сейчас. Потому что рад, что никто больше не нажал, а я нажал, и ты... Назвали, Павел, Когда вы так успеваете? Когда? Yeah. А, Скажите Объясните, я yeah. Tell не me понимаю этого, этого me. момента. Мне просто понравилось. И я нажимаю вас, не только у вас, когда... У вас много есть мальчиков брата, в как вас зовут? Меня зовут Славик. Славик. Uh, откуда вы приехали? Я из Донецка. Как долго вы занимаетесь музыкой? Uh, ну, профессионально, наверное, как бы начал заниматься примерно лет пять назад, до этого как бы любительским. Так. Вы действительно поймали грув этой песни и вообще выборы отличнейший трек. Я поздравляю вас, Спасибо что вы в проекте большое. «Голос». Спасибо. Спасибо. Претензий нет, все класс. Uh, я не фанат в свете группы Maroon 5, правда, но uh, вы заспевали круто. Якщо чесно, може навіть краще, ніж оригінал. Але мені цього було мало. Я чекав тих мурашок, які були в мене в передній пісні. В мене... Я їх просто украв. Uh, да, Сергій Лаврін. Перепозлі мене мне. Ну, так буває в житті. Тому все класно, не переживайте, ви крупа заспіваєте. Німа поводу. Спасибо большое. Мне понравилось. Я люблю талантливое исполнение. Я люблю сегодняшнюю музыку, не всю, конечно, но я не только оборачиваюсь, когда звучат французские песни или мои песни. Вы настолько завлекли меня, что я повернулась. Спасибо.

Все, Все, братан. Гениально. Молодец. Спасибо большое. Всем спасибо. Почти как лазер. Я знаю, что Джастин Бибер мает сейчас посунуться местом в Ютубе, потому что пришла новая зерка. Наступной неделе нам будет чем вас дивовать. Никто до вас этого точно не делал. Знаешь, меня в крисло, в Давыло. По нотам и по энергетике. Вы меня абсолютно зашли Вы просто покорили меня. Ведь знания. Я вас обожаю. Спасибо. Вас. Очень люблю. Обещаю, что вы не У него девушка уже есть, поэтому... поэтому ему нужен мальчик. Мы хотим тебя! Участник шокует без нот. То і як змусить наставників картати себе до віку. Ідіот, ідіот, ідіот. Я собі не прощу тевані та Це голос країни, перезавантаження. Наберіться терпіння. Чекати лишилося тиждень. Розверніся, брат.